Екен Express і ви дивитесь рубрику автопаті. Ми на відвішніку у нічному клубі «Голлівуд». І сьогодні ми вирішили запитати вас, через що ви пишаєтесь нашим містом. Адже незабаром чергова річниця, і ми хочемо з'ясувати, через що саме. А також запитаємо вас, чого ж не вистачає нашому великому та красивому кривому року. Ходімо. А через что вы с кривым рогом? Наверное, тем, что этот город безумно чем-то все-таки красивый. Э, в нем живут, как ни крути, но люди все-таки хорошие. Наверное, и потому что я здесь родилась. Свобода. Абсолютно везде все можно пить, можно общаться, можно курить на улицах. Все разрешено. В отличие от других стран, на самом деле. Вроде ж, вроде... Вроде ж на улице не можно в нашем месте кто-то это знает? Или кто-то это делает? Нет. Через то, что у нас гарні девчата. Через то, что у нас можно гарно відпочити в разных клубах. Наверное, те мега деньги, которые они вкладывают каждый год в день города. Потому что это криворог. Это сила просто реально. Это сила через э, наш завод Крыворыш Стали. Очень красивый город. Самый длинный, как бы, во всей стране. Здесь много очень интересных людей. Грубо говоря, это моя родина. Где я родился? Где родились мои родители. Я думаю, даже хотя бы вот этим вот маленьким, но таким существенным аргументом можно уже гордиться. Добрый вечер! Привет! Виктор, сейчас мы останем часом вас не каждого раз бачим в этом клубе. Да, я ушел отсюда. А почему? Почему? А потому что скоро ехать на море танцевать. Ты сам прекрасно знаешь. Не уже лучше танцевать здесь в литку, чем быть арт-директором у клубе? Нет, ты знаешь, после выступления Влады Ямы я понял мое призвание танцы. Я хочу научиться так танцевать и поехать ему доказать, что в есть таланты. А через что ты пышаешься нашим местом? Это единственный город, который люди, ну как я знаю, как в ночной сфере, люди, которые, допустим, едут в другой город, как 95-й квартал и все остальные, они помогают тем людям, которые внизу тоже талантливы, подняться наверх. Это единственный, в единственном городе э, люди есть такие. Ни в одном городе нету. В Харьков, в Киев, нигде. Все только сами. А у нас все друг другу помогают. И это самое главное качество нашего города. Добрый вечер. Привет. Жанна, скажите, пожалуйста, ласка, каким чином вам удалось так збільшить э, вашу грудь? Все свое, все натуральное. Я разумею. Капуста? Нет свое через чего выпушают и с нашим местом но ну, город вообще промышленный он и для туристов то есть э, тут э, не так много клубов таких э, развитых как в европе А чого з вашої дочки зору не вистачає Рогу? Культури бабося класних стріб клубів і бабосі морських на самом деле. Не вистачає хлопців. Хлопці, почуйте мене, приїдьте в Ріг. Наверно, більше таких заведень, в яких можна було просто тихо посидіти без таких людей, які надай Наверно, нічого. всего так достаточно. Ой, я хотела, чтобы наш город стал гораздо чище, красивее, чтобы здесь построили какие-либо достопримечательности, много новых памятников, новых дворцов культуры и тому подобное. Ну, конечно, фэшн. Только фэшн и гламур. Добавить больше ночных клубов, где присутствует Изменить цены, уменьшить их в лучшую сторону, добавить побольше клуба, так как я еще молодой, я надеюсь, не скоро постарюсь. Вот. Добавить побольше хороших клубов, качественной музыки, чтобы молодежь, я думаю, развивалась в правильном направлении, не опускалась до нижнего уровня, не гуляла по подъездам. Убрать, мне кажется, гоп-стопников, это самый главный проблема нашего города. Вот это 90-е годы, ребята, это уже не модно. Будьте интеллигентными людьми. Немножко европейского стиля хотелось бы. Вот же, друзья, и с нашим местом, торопите его кращим. Это была рубрика «Автопати». «Легенд Экспресс» тревает далее.